Посмотрите, вот дети этих боевиков, которых вы уничтожили вчера. Посмотрите, матери этих солдат ваших, посмотрите на этих детей. Они, ваши солдаты, убили ихного отца, ихную мать. Посмотрите. Вот какой конституционный порядок в Чечне сегодня. Вот почему сюда приезжают за заработки ваши солдаты, добровольцы и так далее. Куда ты едешь добровольно, дорогой? Будь ты там, дорогой, а не тут. Негодяй ты больше не тот. Это новое, это хая. Алуф делать, алуф. Новое, это кантон, Джимбер новое. Сколько штат? Ребенок находился в доме. Сейчас я его уложила спать, он проснулся. Я сказала, мы божий тайсон, и вот берну, и тут и без сорока. Ажал, я обери на яри. Я хочу обратиться к Кадырову, именно к Кадырову, на кого он оставил этих маленьких детей. Как же ему не стыдно садиться перед телевизор, говорить, что в Цацанюрте находится банд формирований. Давай уничтожим Цацанюрт. Я своими ушами слышала. Какого бандита они уничтожили? Отца этих маленьких детей. Он будет им давать пособие и пенсию? Не будет он ничего давать. Пускай Кадыров знает, что в Цацанюрте не находится ни один боевик, ни один террорист, что находятся здесь мирные люди. Пускай эти русские бандиты не грабят нас, не уничтожают нас. Пускай Кадыров знает, что в Цацанюрте только мирный народ находится. Кадыров сам бандит. По требованию Кадырова, по его просьбе в Цацанюрте уже несколько раз проводятся так называемые зачистки, не зачистки, а обчистки. Грабят мирных людей, убивают мирных людей, ни в чем не повинных. Оставляются, вот теперь на моей доле остались племянницы мои, сиротами остались. В нынешнее время, как и дальше, я не знаю, что и делать, и что сказать. Но я твердо знаю одно, пока этот российский террор не перестанет чинить свое зло над нами, мира на этой многострадальной земле не будет. Я требую, я прошу, чтобы узнали везде, поняли, что российская банда формирования, так называемая, законная, вооруженная, нас убивают, уничтожают. Под видом, что они нас спасают, но я не пойму, от кого они нас спасают. Вот вопрос. Нас же они спасают, вроде бы, и нас же убивают, и нас же грабят, и нас же насилуют. Нас же оставляют без попечительства, оставляют детей сиротами. Не знаем, кому обратиться. Или взять оружие, идти на смертный бой, или я не знаю. Мы просим, чтобы нас не мучили, хоть в дальнейшем нам дали жить спокойной жизнью. Как жило село. Они видели, сколько у нас во дворе детей, сколько всего было во дворе. Весь день они нам ничего не говорили, приезжали, уезжали, все делали. Потом, когда мы собрались уже домой, дети, каждый в свой очаг зашли, поели, посидели. И с 10 часов они начали делать прямой, не только что там прямой, прям прямым наводом стали стрелять прямо в дома, там, где находятся дети. Один раз, 2 раза стрельнули. Слушай. Когда уже стали кричать дети, когда уже убили моего мужа, убили мою сноху, уже ранили детей, я стала кричать, я сама русская, я стала кричать русским языком, не убивайте.
У нас здесь много раненых и детей очень много. У нас только в одном дворе 7 детей. Это только у меня, у одной. Я воспитала казачку, я воспитала чеченку, я воспитала своих детей. Разве это? Как это считается? Как это считается? Они посмотрели, где кто, и стали стрелять. Не только что там, мимо, прямо. Вот прям в дом стреляли, наводку, делали наводку, они знали, где какой дом находится, где сколько детей. Когда мы выбежали из одного дома, стали бежать во второй дом, они стреляли во второй дом. Потом со второго мы побежали в третий дом. Нам уже там был 21, только 21 человек, детей только был, не считая женщин и мужчин. И что они сделали? Они все-таки в этот дом тоже вот стреляли. От этого запаха, от этого дыма мы все выбежали на улицу. Что будет, то и будет. Когда мы бежали в село, они стреляли сверху с автоматами. Вот смотрите, сколько. Вот маленький ребенок, ему только 2 года. Его ранили, у него и ноги ранены, просто не видать вчера. И дети все кричали. Мы не знаем, когда нам приезжают к нам с очистку, когда у нас делают, мы живем на окраине селе. Они приезжают в БТР, у них замазанные бывают номера. Приезжают, забирали у нас и вещи, забирали. Ну, все, что хотели делать, мы молчали. Ну, да такое, чтобы зверски убить мужа, зверски убить сноху. Сноха кричала. Когда она кричала, они наоборот стреляли по ней, чтобы она не кричала. Свет они сразу потушили. Вернее, не потушили, стали по нему вот стрелять. Не только что автоматами, а вот этими огнеметами стали стрелять. И кричали только какие вот нецензурные слова они нам кричали. А что теперь нам делать? Куда нам идти? Нам пособие не дают. Разве этот Кадыров не видит, что мы так страдаем? Нам и гуманитарно отменили. За что вы этим детям? Куда им идти? Что им делать? Какой им язык учить? Русский, чеченский? Я сама не знаю. Это вас.